Ну что ж, пришло время поговорить с вами о терминологии, касающейся географической оболочки. Давайте не будем томить и изучим этот вопрос. Несмотря на широкое распространение термина географическая оболочка, среди специалистов появляются предложения о его замене. Ряд исследователей, включая Григорьева, ставят знак равенства между географической оболочкой и географической средой. По их мнению, эти названия дополняют друг друга, характеризуют одно и то же явление природы с разных сторон. Однако термин «географическая среда», предложенный в 70-х годах XIX века Элизой Реклю, является скорее социально-исторической, а не естественной категорией. Границы географической среды изменяются вместе с развитием человеческого общества. Для палеолитического человека ею была лишь незначительная часть географической оболочки, сводившаяся к собственно земной поверхности. Ныне деятельность человека, авиация, полеты космонавтов вышла за пределы верхней границы географической оболочки и распространяется на дно океанической абиссали, а сверхглубокое бурение приближает нас к нижним слоям земной коры. Ефремов географическую оболочку называет ландшафтной. Но ландшафты занимают лишь тонкий слой географической оболочки, который и следует называть ландшафтной сферой, а не противопоставляя этот термин географической оболочке. То есть, смотрите, мы как, по сути, сторонние наблюдатели, студенты университетов, учителя географии, работаем с тем материалом, который пишется в учебниках. Но если копнуть в эту среду научную, то выясняется, что не все там так однозначно. О чем описано на этих страницах, которые я сейчас зачитываю. Очень много двусмысленностей, неразберихи, постоянно идущие споры, а правильно ли что-то, что мы считаем истиной в школьных учебниках географии. Потому что для кого-то это прям, ну, сомнительно, что так на самом деле происходит. Вот видите, даже не могут договориться о едином мнении касательно географической оболочки. Что уж говорить о более каких-то тонких вопросах. Исаченко в 1965 году предложил именовать географическую оболочку эпигеосферой от греческого «гипер» – «поверх», подчеркивая, что это наружная земная оболочка. Но, как уже отмечалось, земные оболочки выделяются не просто по их пространственному положению, и к тому же наружное положение на Земле занимает не географическая оболочка, а атмосфера. На замене географической оболочки термином биогеносфера настаивал Забелин, считая, что этот термин имеет якобы преимущество, что подчеркивает важнейшую особенность данной оболочки – зарождение и развитие жизни. По содержанию термин биогеносфера близок к широкому распространенному термину биосфера и усложняет этот последний термин, и тем более заменять географическую оболочку новым названием нет никаких оснований. Помимо сказанного, есть еще одно важное соображение в пользу термина географическая оболочка. Слова оболочка и сфера от греческого шар близки по смыслу, но географическая оболочка, состоящая из элементов различных сфер, атмосферы, гидросферы и так далее, понятие более высокого иерархического ранга, чем сфера. Ну, на этом все. Как видите, взгляды ученых на географическую оболочку, на ее границы, существует ли географическая оболочка в принципе, а называть ли ее географическая оболочка или как-то по-другому, очень сильно различаются. Поэтому, если вы думаете о том, что наука – это что-то неизменяемое, то вы ошибаетесь. Споры идут всегда, везде и по любому поводу. И небольшой кусочек книги, который я прочел, нам это очень ярко иллюстрирует. Ну что ж, всем пока, всем хорошего настроения, встретимся с вами уже в следующем видео.